Бывают дома, в которых много места, но как будто бы тесно, а бывает наоборот. Давайте подумаем, как добиться такого эффекта. Светлые тона – это база, они делают визуально пространство больше. Замените тяжелые шторы на легкий тюль, льняные или полупрозрачные ткани. И избегайте открытого хранения. Если есть полки, оставьте их полупустыми, пусть дышат. Обратите внимание на подоконники, они должны быть пустыми. И добейтесь максимум естественного света. Зелень освежает и оживляет светлый интерьер. Выбирайте растения с легкой листвой. Папоротник, монстера, пальма, а не плотные кусты. Подписывайтесь на наш канал Сибирского завода и покупайте роскошные паровые камины.